Да, я думаю, еще минут 5 махания и окей. Это он маску не берет. Огонь. Горение. Ой, какие ясно. Как они называются? Лимон? Дрожжи? О, те самые Крем-брула. А кто их производит? Да кто их только не производит. Раньше канал делал. А сейчас не знаю. Там в составе, кроме сахара, ни хрена нету. Почти. Сахар крашеный. Не, ну, С лимонной кислотой. да, но концентрация такая правильная и вкусная. Паш, У меня бабушка. крем-брула. Нет, крем. Крем был. И напиток блювоты, да?